Это предприятие, у которого есть все. Техник, медник, механик, ремзона, все-все. Вот это есть перевозчик и есть транспорт. А какой транспорт, роли не играет. Сами подумайте, за 2 миллиона купить автобус, он тебя отобьет при 2 гривнях или не отобьет, как вы думаете? Не отобьет. Это первое. Что такое перевозчик? Это предприятие должно быть. Хотя есть законопроект, что если есть предприятие, которое соответствует по всем ГОСТам, и у него нет нарушений, и ему на конкурс идти не надо. Решением горисполкома определяется этот ему термин и договора дальше. Если он будет, будет порядок. Второй вопрос. У нас примеру, я собрал мэр перед Новым годом, перед выборами. Я говорит, ребята, у нас есть 400 человек отовцев, их нужно возить, кост нету. Пытаний нема. Мы это все приняли как надо, каждому водителю под роспись. Вот у меня телефон, а то Андрей. У них та же самая свой штаб. Сидит на телефоне человек, только какая-то жалоба, сразу звонят этому человеку. И он нам мы этого сразу водителя выгоняет. Элементарно, за пять минут, быстро с этих проблем у нас просто нет. Второй вопрос. У нас просил мы одного человека повезти. То есть, есть пильговое место, как вы говорите, оно незаконное. Мы не требуем дотации. Пускай лучше дотации пойдут на школу, на больницу. Мы выделили одно место для инвалидов, для всех и одно место, типа для оточников. Но оточников возят всех. Не секрет, скажу, им заходит по три, по четыре человека, и выпившие всякие. Возят их всех бесплатно. Почему? Потому что у нас тоже, с моего предприятия, пять человек в АТО. Вот они должны прийти со второй ротации сюда. Так же самое, мы собирали, ну, я говорю, как сказали, надо помощь собрать. Сигареты купили, то есть получается это некрасиво. Олег На... сколько вы помогали, мы знаем, Мы очень много помогали. Поэтому... Поэтому люди это все понимают, и водителя знают, если кого-то только не провезут, его сразу выгонят. И так же самое всех пельговиков. Поэтому у нас скоро лето. Так же самое вы за хабарей рассказываете, 12 тысяч. Что это за, какие деньги? У нас такого нету вообще. У нас больше или меньше? У нас нету хабарей. За что возить хабаряк? Когда у нас приезд 2 гривны а сходить куда-то, а две с половиной Вы понимаете? Машина нема за что ремонтировать, поверьте правильно, перевозчикам. Но мы не хотим дотации, правильно говорите, отдайте. А каждый зайдет и заплатит. У нас что получается? Есть специальные люди, вот вы говорите, забрать у перевозчика лицензию, потому что он не перевоз человека. Поверьте мне, сколько человек нанятые специально, чтобы лишили лицензии, тут проплачивается человек и все время жалуется. Не секрет. Он до меня звонит, говорит, меня взяли деньги. Я беру два раза больше, еду к нему домой, ему даю деньги. Когда появляется жалоба, у меня работает служба быстрое, это не секрет. Мы вычисляем, кто жалуется. Идем туда, говорим, сколько тебя проплатили реально. Ну, мне тот заплатил, сколько, чтобы я жаловался. То есть все за против переводчика. Сколько можно терпеть это? Понимаете? Поэтому всякие люди есть. И награда надо, надо перевозчика не надо. Чуть-чуть надо, всегда перевозчик. Троллейбусы не выехали, перевозчик надо помогать. Инвалиды, бездомные, откуда они узнают деньги все? Перевозчики, болельщики поездить. Да нет денег, ребята. Если бы у нас были деньги, мы бы ездили на хороших машинах, и автобусы были бы хорошие. Понимаете? Немало перевозчиков, нема за что купить. Потому цена проезда и стоимость автомобиля это нереально. Поэтому у нас заточников возят бесплатно. Это небольшие проблемы провести. Они тоже нормальные, если нормальные люди, неадекватные, все живые люди. Та же самое расскажу простой пример. За что еще не лишился лицензии, потому что хотели у меня забрать маршруты. Некоторые, да? За один день устраивается отец. Через неделю, говорит, Владимир, возьми моего сына. Он тоже водитель профессионал. Я его беру. Через месяц, нифига себе, поймали наркомана на маршрутке. Как это? Телевидение он проехал, остановился в определенном месте, типа он уже кор.